поехал. Это я отсюда, чтобы поближе было видно. Давай, давай туда. Лена карабкается на Чихару. Иди, иди. Вот мы на нефтебазе, на заправке. Вышли на Магаданск. Вот там за нефтебазой это старое кладбище было, там еще как-то с 40-х годов, которые там и солдаты какие-то убитые хоронили. А тут же это, вот тут где нефтебаза, вот эта заправка, вот где заправка, вот тут больница была, госпиталь для военных там, на этом месте. И этих умерших там хоронили. И там какая-то братская могила, там трое, что ли, или двое. Вроде говорят, зэки их убили там. Заброшка очередная. Магаданская улица. А это тут было это, которые эти машины, которые говновозы, которые выкачивали с этих, с ям-то этих. Ну, Лена, ну где ты раньше была? Это с этой картой разобраться-то не подсказала. Сейчас дойдем. И потом сразу тут по этому переулку выйдем в школе-то. А подожди, а слушай, а может... А слушай, а может их дом-то и стоит еще? Потому что, видишь, вот это магазин, где Люда этой работает, жена его раньше работала. Они, получается, напротив, проулок туда. Вот тут высокий дом. Ну тут, конечно, да. А тут видишь, как смотри, а тут это продается. Что-то как это еще теплится там, видать. Теплится жизнь. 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 Я тоже вот райончик. Я почему-то тут редко бывал в этом районе, вот там в Шанхаях в этих. Я даже как-то... Ну там как бы приличные всегда такие дома были-то. Там за речкой Вонючкой хуже дома, а тут как-то... Тут какие-то такие... Вот магазин на Магаданской. Да. Хороший был магазин. А это что там, градусник еще висит? Да. Целый, что ли? Сфотографирую его. Но он был когда-то целый, наверное. Не, это... это оконное. Не, это не градусник. Фу, там такой это гнильем так и несет. Никуда я иду. Я иду.
проулок-то, где их дом-то был. Тут стояли, забор ломали. Да? Кто ломал? Собака покусала. Какой забор ломали? Кто ломал? Нет, это тут было? Или нет? Сейчас, подожди. Да, вот его дом-то. Вон калитка там. Опять что-то А вот в том доме это как ночевали уже, как это. Сначала я ночевал, когда эту квартиру-то сдали, вон в том высоком доме-то. А потом мама там жила последние там недели-то. А тут татарин жил-то этот, как его, Вахит или... Да. Ну тут явно, что уже давно никто не живет. Да чё пошли? Да пускай лает. Может кто выйдет. А тут, по-моему, в этом доме. О. Друг у отца жил-то опять. Еще старинный. С этого. Еще с лагерей-то. Пошли быстрее отсюда. Не надо быстро ходить. По-моему, вот в этом доме он жил там. А тут была это как плодоовощная база тут. Это, тут у Гека тут отец работал, блядь, за складом ли, он там кладовщик. Вот тут эти, как они вкопанные в землю-то наполовину-то, склады такие были-то, вот на этом пустыре там. Ездили сюда за дефицитами всякими к нему. Ну, так какие дефициты? Лука, мешок набрать для Колымы, это, знаешь, дефицит. Такое что-то. Ну так, ну давай взойдем, что. Все равно нам по пути-то. Или ты уже все уже? Я скиз держу. Это вот гараж школьный-то. Вот это вот. Где я не получил права по причине плохого зрения. Да. А это там вот тут дома по советской стояли.
Пришли опять к школе. А это, кстати, дверь, это знаешь, что дверь? Это был такой типа подменный фонд, куда молодые учителя приезжали, которых негде было жить, их вот сюда подселяли. Вот это там какая комната была, там как квартирка такая. А это вот гараж, где, как его, Серегин, преподаватель был по кличке Будюк. Дядька такой, у него лицо такое, что нормальный дядька был. Просто прикольный такой. Но права я тут не получил. Пришлось еще 10 лет ходить пешком. Ну, из-за цветоощущения этого долбаного.